Если что, я вам этого не говорила. Я сотру это с камеры. Правило 5С. Это э, секс, смех, страх, смерть, скандал. Если ваша новость содержит какую-нибудь из этих 5С, это уже более интересная новость. Можете все это записать. Только я вам этого не говорила. Да, мы да мы если что. Правило ну, 5С. Секс, смех, страх, смерть, скандал. А можно еще раз? Секс, смех, страх, смерть, скандал. И что там а сейчас расскажу. Что там с ними? Сразу интересно стало, да? да смерть, страх. Секс, смех, да. страх, все же надо знать. А если все, все сразу. Еще в одной новости еще А вот это вот да. Вот ключевой вопрос. Если, например, у вас есть какая-нибудь новость по типу того, что Максим Галкин и Алла Пугачева в общественном месте пытались заняться сексом. И у них это не получилось, что себе что уже происходит? содержит и секс, и, и смерть. Она назвала его импотентом. Назвала его импотентом. Он Начался испугался скандал. от испуга, убил ее. убил ее. Она содержит и страх, и смерть, и даже скандал. Да. Его такая так новость, она идет на передовицу. Он же там теоретически мог бы быть. Вот. Хотя. А Если пришел Киркоров? Тогда да, вообще да, будет круто да, И вот такая новость смотрит, помещается да, на передовицу да, Она, снимает, как правило, является самой да, сильной, снимает, самой да, привлекательной и так далее И поверьте, никакие мировые катаклизмы после этой ситуации, содержащие все 5С, не будут волновать никого Так всегда делают, новости выстраивают, сперва какая-то такая картошка-пюре, а потом добавляют уже мясо Вот это, кстати, касательно кикера Если ты выбираешь себе кикер с мясцом, тогда у тебя все такое фуфловое, а потом мясо А, потом а если да. у тебя все мясо? Вот тогда проблема. У тебя Потому каждая новость... Это это самое главное... Мясо Бывают мясо такие, такие издания, в которых... А, вот как раз вот по этому поводу, что везде, везде мясо, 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 уже не знаешь, куда его всунуть, всунуть, тогда берут и реально разбивают на все эти 5С. Где С побольше, те идут первые. Где С поменьше, те идут поменьше. Честно говоря, я в Украине таких изданий не встречала. А вот в России было одно, но, блин, я забыла его название. Такая милая газетенка, она мне просто в метро попалась. У них есть такая дурацкая привычка в метро. Вот они там лежат эти газетки. И это, я там ее открыла, не, это не та явно, я, это, я вспомнила. Я ее открыла, а там вот реально все, вот все, капец, мы все умрем, там политика в жопе, там все плохо, все хана, ха хана, хана. И вот хана, хана. метро как раз сейчас смятку разобьет. Долетит. Долетит. Долетит? Вот, и а, как бы есть такие издания, и они особенно популярны на Западе, где уже людей ничто не удивляет. На Западе, в принципе, отказались от таких либо комментариев, там тупая информация, некогда читать, там чтобы было пять строчек, отвечающих на вопрос, где, когда, не, кто, что, где, когда, зачем, куда, а, вот, и, вот, и у них очень популярны эти издания, где реально вот ты открываешь газетку, а там вот такие вот набросочки, и вот, начиная от самых хе хе, -хе» заканчивая, ну, такое, ну, ты и их просто нечем уже удивить, поэтому у них это популярно. У нас это не так развито, но просто помните, что если вы в новости видите вот какой-нибудь из этих S, а, чаще всего в нашей журналистике используется страх и смерть, а, тогда можно это ну, совать. Но при этом запомните еще одно правило. Нельзя за этим гоняться. Ни в коем случае не гоняйтесь за скандалами, не гоняйтесь там за смертью, страхом, тем более не гоняйтесь за сексом, а, потому что оно само вас найдет. Поверьте, чем меньше вы прилагаете прикладываете усилия для того, чтобы найти какой-нибудь скандал, тем ближе этот скандал находится. Это тоже из практики. Мы еще ну, на, на втором курсе, ну, может, на втором, на третьем курсе проходили практику, и у нас была парочка девочек, которые по итогу написали диплом на эту тему, потому что не получилось, а, которые гонялись за скандалами, вот просто за реальными скандалами, что кто-то кого-то говном обозвал, кто-то с кого-то трусы стянул, желательно политики в там месте, ну, чтобы вообще хорошо было. Они не нашли ни один. Зато э, другие девочки, которые вообще хотели по-тихому, мирному пройти и писать колонки э, для садоводов вообще, э, они вляпались в три за месяц практики. Скандал не нужно искать, скандал можно всегда сделать. Это плохое правило, я вас тоже этому не учила, если что, но скандал всегда можно сделать. А, как делаются ну, в нашей журналистике эти скандалы? Ну, например, да. Если такая, кстати, вот надо будет вам скинуть потом это видео, э, КВНское пути журналистики из Петербурга они создали свою команду КВН и потом как бы показывали как делаются новости. А, значит, кто-то кого-то пнул а, кто-то кого-то пнул в новостях мужчина избил женщину прямо на сцене дома военных дмитрий нагиев смеялся когда на его глазах избивали женщину из там дома военных всегда скандал можно сделать но злоупотреблять этим не надо на этом наша лекция окончена если у вас будут какие- то вопросы пишите в комментариях надеюсь вам было интересно желаю вам удачи всего доброго